Я спросил тебя, зачем идете в гору вы? А ты к вершине шла, а ты рвалася в бой. Мы рискуем, чтобы жить полной жизнью и не расставаться с ней как можно дольше. Эверест – самая высокая гора на планете. Она возвышается над уровнем моря практически на 9 километров. На ее вершине сила ветра достигает скорости 200 километров в час. Большую часть года Эверест непроходим. Но с середины до конца мая, до начала сезона муссонов, ветер ослабевает, и альпинисты со всего мира, испытывая судьбу, пытаются внести свои имена в летопись его покорителей. таким, як уявляли ми. Світ, два кроки від весни, два кроки від зини. 寂寞时。 Слів, часом приносить біль, та дощ із хмари темних стріл не потрапляє в ціль my nie powiciam go nasz pogłętym na oczy